Всем здравствуйте, рада вас приветствовать на моем канале. Как вы можете проявить любовь к себе сейчас? Как вы можете проявить любовь к себе? Вот такой вот сегодня расклад попросился. Как вы можете проявить любовь к себе? Так, на 3 варианта, как всегда. Так, первый вариант. Второй. И третий. Выбирайте, пожалуйста. Можно смотреть расклад целиком. Так, первый вариант. Как вы можете проявить любовь к себе? Так, от чего? Смотрите, здесь какая-то, ну, так скажем, ваша ответственность, ваша тяжесть, которую вы взвалили на свои плечи, какое-то вот такое ощущение, что, знаете, во многом, действительно, возможно, многое лежит на вас, много ответственности, но часть из нее, как будто бы вы взяли на себя добровольно и вообще не обязаны ее нести. Вообще не обязаны нести какую-то ответственность, какие-то вот такие моменты, где вам, ну, сложно. И, в принципе, если вы что-либо перестанете делать, ну, так скажем, мир не рухнет от этого. Если вы перестанете выполнять какие-то обязанности, на которые вы считаете, что вы обязаны просто, вот, ну, так скажем, тавтология, но вы обязаны, да, выполнять вот какие-то дела. Вы обязаны. Но на самом деле это не так. На самом деле вы не обязаны что-либо делать. То, что вы на себя взвалили, и так вот жертвенно, самоотверженно что-то на себе тащите, несете, да. На самом деле говорится о том, что как только вы отпустите эти какие-то, может быть, это говорится о действительно каких-то делах, обязанностях. Может быть, это говорится о каких-то ваших мыслях, о ваших заботах в плане именно в мысленном, да, то, что вы переживаете за что-то, много думаете, передумываете, вот это все. Понимаете, здесь в чем? Дело все в том, что вот что-то, часть, так скажем, вот ваших этих забот можно отпустить очень легко, с легкостью отпустить это, освободиться от этого, и вы увидите, что от этого никто не пострадает. От этого то есть ничего плохого не случится ни с вами, ни с вашими близкими людьми. То есть здесь дать себе больше свободы, дать себе больше отдыха. Здесь просто об отдыхе идет речь. О том, что вам необходимо просто восполнять свои силы. Необходимо восстанавливать свое энергетическое здоровье, свое физическое здоровье. Просто необходим полноценный какой-то отдых. Возможно, вы не высыпаетесь, не досыпаете. Возможно, вы пытаетесь с огромным количеством дел справиться, да? И вы вот просто вот уже, ну, так скажем, устали. Просто вот здесь как проявить любовь к себе? Часть ваших каких-то вот таких вот обязанностей, ответственностей, на которые вы на себя во многом здесь взяли добровольно, да, просто вы можете отпустить, закончить их, завершить их, и, в принципе, к ним больше не возвращаться. И от этого никто не пострадает, ничего плохого не случится. Это послужит только в плюс, только в пользу и вам, и окружающим вас людям, особенно вашим близким и любимым людям. Они вас поймут, они вас поддержат. Если где-то кто-то переживает о своей, допустим, семье, что если вы что-то перестанете делать, либо как-то попросите кого-то из ваших близких вам помочь в чем-то, то
то здесь что-то такое плохое случится. Нет, здесь говорится о том, что с удовольствием вам помогут, с удовольствием вас освободят от какой-то ноши вот такой тяжелой. Освобождение, вот здесь вам необходимо освобождение, перемены, вот здесь вот нужны вам перемены. Перемены в вашей жизни, серьезные перемены. И они у вас будут, хотите вы того или нет. Будет у вас момент спокойствия, будет у вас момент умиротворения. Смотрите еще, через какой здесь момент может идти. Если вы не будете давать себе отдыхать, если вы не будете себе давать моменты расслабления, восстановления сил, восстановления вашей энергии, то здесь будет, то есть вам нужно вот действительно какой-то такой брать тайм-аут, когда вы, в принципе, пытаетесь уделять лично себе время, закрываться, ну, вообще, так скажем, от всего мира, либо вот просто наслаждаться жизнью, понимаете? Вот нужно целенаправленно это делать, целенаправленно находить для этого время, отдыхать, восстанавливаться. Потому что если вы не будете отдыхать, то есть сами это контролировать, то есть сами себя чем-то радовать, чем-то баловать, какими-то вот такими вот удовольствиями, то здесь вас уложит жизнь, так скажем, вас заставят отдохнуть тем, что вы можете заболеть, тем, что у вас может ну, что-то такое произойти, где вы вынуждены будете просто лежать и ничего не делать, чтобы вы восстановились хотя бы физически. Вот. Ну и смотрите, не волнуйтесь о том, что вы, отдыхая, так скажем, да, восстанавливая свои силы какие-то, что вы, то есть не контролируя какой-то процесс, может быть, я говорила о том, что тяжело, да, это умственные какие-то могут быть моменты, вы, может быть, пытаетесь все контролировать, вы, может быть, пытаетесь управлять вообще всей ситуацией, которая вокруг вас, именно в каком-то вашем близком окружении, либо на работе где-то, да, то есть вот здесь очень много вы всего нагрузили на себя и не даете себе выдохнуть, да, вот отдохнуть, просто вот восполнить свои силы. Здесь о простом, о том, чтобы вы радовались каким-то таким мелочам, уделяли время тому, что действительно вас наполняет энергией, то, что вам приятно делать, каким-то своим занятием творческим, возможно, да, с творчеством связано. Мне, кстати, вот этот вот момент, он идет из расклада в расклад, заговаривается язык, у меня уже много времени, вот. Из расклада в расклад идет тот момент, что вы, ну, по первому варианту идет момент, что человек погружен в какую-то деятельность, в какую-то работу и уже просто не дает себе ни отдыха, ни расслабиться, ни порадоваться каким-то своим желанием, удовольствием времени уделить. Вообще нет этому времени, потому что там очень много забот, да, так скажем. Вот, об этом снова речь, о том, что нужно уделять, как проявлять любовь к себе здесь, давать себе отдохнуть, дать себе порадоваться, заняться любимым делом каким-то, творческим, каким-то своим делом, то, что вас вдохновляет, этим заняться, уделять этому время. Для того, чтобы восстановить свои силы, для того, чтобы свою энергию привести в баланс, да, и, конечно, свое физическое здоровье. Просто хотя бы банально высыпаться. Это необходимо вот сейчас вот здесь об этом. И причем здесь, понимаете, здесь очень серьезный уже момент. Это не просто какие-то вот такие вот моменты, просто много старших арканов. Это говорится о том, что сейчас уже ситуация дошла до того, что это необходимо. Это необходимость. Просто если вы не будете давать себе отдыха, так скажем, давать себе моменты расслабиться, порадовать себя какими-то удовольствиями лично для вас, каким-то творчеством, какими-то приятными для вас занятиями, то вас просто заставят это сделать через какие-то вот такие ситуации, которые будут не самыми приятными. Вы вынуждены будете просто сидеть, так скажем, ничего не делать, лежать, ничего не делать, да, вот вы вынуждены будете, потому что либо вы там горло заболеет, либо, ну, не знаю, температура поднимется, и вы вынуждены просто будете лежать, отдыхать, восстанавливать свои силы. Так, благодарю вас за просмотр, первый вариант. Так, второй вариант. Как вы можете проявить любовь к себе сейчас? Так, это что? Это очень интересно. Если это то, что я думаю, это очень интересно. Да, это очень интересно. Смотрите, здесь говорится о том, что вам нужно отпраздновать какую-то вашу победу над чем-то.
серьезную вашу победу, к тому, что вы достигли какого-то уровня, ну, так скажем, уровня, который, в общем-то, вы за собой так закрепили, да, то есть вы уже оттуда никуда не сойдете, это уже ваше. То есть вы чего-то достигли, и это ваша победа. И это ваша победа, которая будет с вами, и вы должны как-то порадоваться, отпраздновать эту победу. Что за победа? Ваша борьба. Напрасно. Смотрите, здесь о чем? О том, что что вы вкладывались, во что вы вкладывались, где вы старались, возможно, в одиночку шли, возможно, действительно только лишь ваша, вот какая-то ваша заслуга в чем-то есть, в каком-то деле. И сейчас вам нужно за это себя похвалить. Либо это говорится о том, что у вас есть много того, за что бы вы могли себя похвалить. Множество дел, с которым вы справлялись самостоятельно. Только лишь вы сами одни против всего, так скажем, да, в чем-то брали, начинали и достигали успеха. Вы должны это замечать. Вы должны это не просто, допустим, я достиг чего-то и иду дальше, да, а вот действительно как-то это отмечать для себя, радовать себя, поощрять себя, лично себя поощрять. А вот здесь вы можете не давать себе удовольствия, так скажем, да, потому что, ну, вот здесь вот вы можете не хвалить себя, то есть не обесценивать свои достижения, свои победы. Вот это вот плохо, потому что... Потому что, понимаете, вот вы на вот внутренней такой силе своей, на внутренней энергии, то есть ваше мощное подсознание работает на ваши какие-то цели. То, что вы перед собой поставили, вы этого достигли, то есть как будто бы ваше подсознание, оно готово вам это приносить. А вы как будто бы, вот смотрите, как объяснить, чтобы было это понятнее. То есть ваше подсознание как ребенок, что ли, да, которому вы говорите, что даже не ребенок, просто вот здесь не подходит ребенок, да, ну, так скажем, какой-то человек, которого вы просите, да, вот я, допустим, хочу вот этого, этого и этого. И ваше подсознание говорит, да, хорошо, вот, пожалуйста, вот получай, да, вот я перенес тебе то, что ты просил. И вы говорите, ага, хорошо, там, допустим, все отлично, молодец, иди там дальше, то-то, то-то, то-то. То есть даже не то, что не отлично, молодец, а вы можете быть заняты чем-то, да, как будто бы у вас уже какие-то заботы другие, и вы как будто бы обесцениваете тот дар, который ваше подсознание приносит вам, да, для того, чтобы вы наконец-то заметили, вы увидели, что работа проделана большая, что вы достигли успеха, да, потому что подсознание ваше, это же вы, но как бы я вот тут в двух личностях пытаюсь объяснить, как это вот внутри вас происходит, да, то, что вот ваше подсознание вам приносит, вот, да, вот как вот здесь человек, ваше подсознание приносит вам то, что вы заказывали, а вы как будто все отлично, все хорошо, идем дальше, да, не похвалы для себя, да, потому что это же вы, не похвалы для себя, не какого-то поощрения для себя, а нужно прям вот с каким-то вот с празднеством, с фанфарами, что вот мы достигли, мы наконец-то получили отличный результат, похвалить себя, побаловать себя, что-то еще может быть себе такое вот, чтобы вы запомнили, чтобы ваше подсознание, оно не стояло вот таким вот поникшим вот в стороне, что как я не стараюсь, меня не замечают, а если меня не замечают, зачем мне стараться, а именно поощрять себя за свои же достижения. Когда вы идете, когда вы достигаете своей цели, когда вы победитель в чем-то, когда вы достигаете нового уровня, осознания какого-то в чем-то, похвалить себя очень так вот от души и прям вот действительно отпраздновать, как праздник. Устроить себе такой маленький праздник, а может быть даже и не маленький. Устроить себе праздник поощрения такого, своей заслуги. Вот это и будет ваше проявление любви к себе. Потому что здесь есть такой момент, можете недооценивать себя в каких-то вещах, да, в каких-то
поднимет, так скажем, вашу самооценку, вы поймете, что вы намного способны. Если вы не будете просто проходить мимо, когда вы чего-то достигли и идете дальше, а именно будете останавливаться и, так скажем, смаковать вот этот вкус победы, тогда и у вас и получается то, что вы как будто бы себе на подсознание ставите такую вот отметку, что да, вот, все, мы достигли, мы молодцы, мы хорошие, да, вот так. Мы хорошие, мы стараемся, и мы достигаем. То есть вы как будто бы не обесцениваете весь этот труд, который вы проделали, а вы его утверждаете, что он действительно был проделан, что вы молодцы, и что вы хорошо вложились, как бы. И вот когда в следующий раз новая цель перед вами встает, то есть вы ее и легче будете достигать, потому что у вас внутри ваше подсознание запомнит, что потом идет что-то приятное после того, как я достигаю цели. Не просто я достиг и пошел дальше, да, как какой-то, я не знаю, задачу какую-то решил и пошел дальше решать следующую задачу, следующий пример, да, а вот именно, что это для чего? Для чего? Для удовольствия, для того, что меня похвалят, для того, что мне будет хорошо. Так, благодарю вас за просмотр. Третий вариант. Как вы можете проявить любовь к себе? Так, как вы можете проявить любовь к себе? Смотрите, не зацикливаться на каких-то, на том, что у вас не получилось. Легче относиться к тому, чего у вас не получилось. Если что-то не получилось, сразу, так скажем, сходу, либо, может быть, результат вышел не таким, как вы того ожидали, не таким, как вы хотели, либо как вы планировали. Не стоит на этом зацикливаться. Нужно к этому относиться легче. Еще. Понимаете, о том, что чтобы вы не какой-то свой просчет, какой-то свой просчет, то, что у вас не вышло, чтобы вы в этом не зависали, не пытались, может быть, кому-то что-то доказать, исправить как-то что-то, да, вот там вот, а просто как бы шли дальше, может быть, новую попытку предпринимали, да, что следующую попытку, и у вас тогда все получится. Не нужно слишком зацикливаться на том, что у вас не получилось, я так понимаю, не стоит этого делать. А еще знаете, как здесь есть момент какой чего? Момент того, что если что-то у вас вдруг не получилось, и вам кажется, что это очень плохо, что у вас что-то не вышло, что вы не смогли достичь своей цели, то здесь вам говорится о том, что будьте благодарны, что у вас это не получилось, потому что это на самом деле была ложная ваша цель. Это была ложная ваша цель, та, которая вас вводила в заблуждение, которая вас вела совсем не в вашем направлении. Поэтому если вы чего-то не достигли, если что-то не вышло, то это значит, вам просто туда не нужно. Вам просто туда не нужно. Так, и как же проявить всю любовь к себе? Тогда, да, то есть вам туда не нужно, вы это почувствуете, вы это поймете, да, осознаете это, что это не просто не ваш путь, это не ваша дорога. Может быть, это ваша цель, но не ваша дорога. Может быть, вы идете как-то по-другому. Ваша дорога, она другая, какая-то другая, какие-то другие действия, какие-то другие ваши вложения. То есть как-то по-другому можно достичь этого. Чему вы идете? Может быть, эта цель и ваша, но дорога не ваша, путь не ваш, какие-то действия не ваши. Так, проявить любовь к себе. В том, что вы, смотрите, работаете все равно, любовь к себе, вы работаете над своей целью. И вы как будто бы здесь, как на пути к своей цели, где эта карта-то была, вот она, вы на пути к своей цели полагаетесь на свою интуицию, на свои чувства, на свои желания, вот не идти той дорогой, которой шли кто-то до вас, каким-то проверенным путем. Допустим, этот путь абсолютно проверен, он точно беспроигрышный вариант, у вас все получится, если вы сделаете по этой схеме. Вот здесь
будете вы потом, значит, разочарованы. Если вы пойдете по чьему-то пути, где кто-то что-то когда-то прошел, проложил дорогу, у вас своя, только лишь ваша уникальная дорога. Она неповторима. И вам нужно идти, прислушиваясь к себе, к внутренней своей интуиции, то есть к своему вот чутью, куда вас ведет. Да. Ну и снова о том, что не нужно зацикливаться, если у вас что-то не вышло. Почему это второй раз повторяю? Принять это и... Ну вот, понимаете, повторяет. Я не знаю, почему это в теме, как вы можете проявить любовь к себе. Может быть, вы просто действительно как-то слишком зацикливаетесь на том моменте, что ничего не получилось, и вот прям вот убиваетесь по этому поводу, вам очень тяжело от этого, сложно становится. Но здесь говорится о том, что из-за того, что вы слишком полагаетесь на свой разум, да, на тот путь, который был уже пройден, да, на какой-то беспроигрышный вариант, вот вы, поэтому у вас и не выходит в какой-то момент. А если бы вы начали что-то по-своему, положившись на свои чувства, на свою интуицию, на внутреннее чутье, так скажем, свое, то, в принципе, здесь результат был бы прекрасный у вас. Но это что-то должно быть новое, это должно быть уникальное, только лишь ваше. Никто так не делал до вас. Так, это что, почему это у нас в проявлении любви к себе идет? То есть вот еще о чем, что если вы будете идти своим уникальным путем, вы будете быстрее этого достигать. И вам нужно все делать на этом пути с любовью, с чувствованием себя и с удовольствием, когда вы получаете удовольствие от процесса. Вы получаете удовольствие от процесса, значит, вы на верном пути, значит, вы делаете все правильно. Если вдруг какие-то вот такие если напряжение, если сложно что-то дается, если не хочется, либо вот не получается, из рук все валится, значит, это просто не ваша дорога. Что-то меняйте, выберите что-то креативное, сделайте что-то по-другому, по-новому. Может быть, цель. Вот почему-то мне вот идет момент, что цель, она может быть вашей, но дорога, она другая дорога. Другая дорога. Просто понимаете, здесь вот именно вот как любовь к себе проявляется. Любовь проявляется к себе так, что в ваших поступках, в ваших шагах, которые вы не боитесь делать по своему сердцу. То есть шаги, которые вы делаете по велению вашей души. Как именно вам хочется. Вы это чувствуете, и это и есть то самое проявление любви к себе, когда вы слышите подсказки вашей души, вашей интуиции, плюс вы им следуете, и ваша, так скажем, душа, она ликует в этот момент, она радуется, и она готова вам помочь, она готова вам громче, понимаете, показывать, указывать ваш путь, гораздо громче. Когда вы действительно следуете, когда вы боитесь сделать что-то яркое, что-то необычное, что-то не такое, как у всех, как принято, то вот здесь вот вы и отворачиваетесь от своего верного пути. Потому что цель ваша, она правильная, да? Цель ваша, она вам нужна, и вы ее достигнете, но идите по своему сердцу. Любовь к себе вы проявляете тогда, когда вы идете к своей цели, какой бы она ни была. Может быть, здесь не об одной даже цели идет речь, да, а о каких-то вообще, в принципе, в вашем ходе, так скажем, да, в достижении чего-либо. Какой бы ни была ваша цель, к ней вы идите только так, как вы чувствуете, где вы чувствуете, что вам хорошо, где вы чувствуете, что вы с удовольствием это делаете, что вы с душой это делаете. Значит, все хорошо, вы идете в верном направлении, и вы так проявляете любовь к себе. Любовь к себе проявляется через доверие вашему внутреннему вот этому вот подсказчику, компасу внутреннему. Вы доверяете себе и проявляете тем самым любовь к себе. Тем, что вы поступаете не так, как хотят другие, не так, как от вас ожидает кто-то, не так, как кто-то для вас когда-то делал, а так, как вы хотите. И это верно, и это истина, это то, что ведет вас к успеху, к победе вашей. Так,
Вот такой вот вариант здесь третий. Благодарю вас за просмотр. Пусть у вас все получается прекрасно. Пусть у вас все будет замечательно. Спасибо вам большое, огромное вам спасибо за ваше время, за то, что вы провели его со мной. До новых встреч.